Вы не поверите, но первый мой в жизни шашлык удался. Ну, показываю, смотрите. Смотри, какое офигенное мясо. Единственное, что я не могу сказать, что я прям сильно сама его делала. Потому что я решила запилить стрим в ТикТоке, как я жарю шашлык. И оказывается, я 2,5 часа жарила шашлык онлайн с людьми из ТикТока. Оно настолько непривычно. Оно прикольно, то, что были сначала знакомые люди. Ну, вообще, знакомишься. Вообще чужие люди. А после 2 часов совместного жарения шашлыка становишься родными. Вот, так что это вот. А у меня все получилось. Первый свой в жизни шашлык я пожарила, и он вкусный. Те, кто был со мной рядом в онлайне, спасибо большое. Приходите еще, давайте что-нибудь пожарим. Еще раз хвастаюсь тем, что вышло. Не такой уж я и рукожоп, оказывается. Оказывается, я молодец.